Маалымат жыйылына орун беребиз. Уважаемые телезрители, мы продолжаем прямую трансляцию с пресс-центра Центральной избирательной комиссии. В течение дня представители Центральной избирательной комиссии, а также государственных органов информируют нас о явке избирателей и в целом о выборном процессе. Сейчас слово предоставляем председателю Центральной избирательной комиссии Нурджан Шайдалбековой. Абыланбек мырза, кеп сизде. Рахмат, Алмаз Мейрем. Урматтуу журналисттер, азыр сиздердин алдыңыздарда Кыргыз Республикасынын шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайлдабекова учурдагы шайлоочулардын шайлоодо катышуусу боюнча маалымат менен бөлүшүп кетмекчи. Уважаемые журналисты, информационный центр Центральной избирательной комиссии продолжает свои... Здесь также активнее других голосуют жители города Ош, где проголосовало уже 11 458 человек. Это составляет 7,58%. В городе Бишкек из 416 123 избирателей проголосовало 12 093, это составляет 2,91%. В Джалабадской области проголосовало на 10 часов 18 533 человека, это составляет 2,78%. В Иссыкульской области на референдуме проголосовало 8 123 участника референдума, это составляет 2,64%. В Нарынской области в референдуме приняли участие 5533 участника референдума, это составляет 2,74%. В Волжской области приняло участие в голосовании 19 524 человека, это составляет 2,7%. В Таласской области 3785 проголосовало на 10 часов, это составляет 2,4%. В Чуйской области 12 732 человека приняли участие в голосовании, это составляет 2,15%. И в Баткенской области на референдуме проголосовало 7093 человека, это составляет 2,39%. Если говорить об участии граждан в выборах 4 октября 2010 года, 4 октября 2020 года, то на 10 часов явка избирателей составляла 6 и более, свыше 6%. Но на парламентских выборах явка всегда выше, это вам известно. Я вашему вниманию предлагаю наш сайт newess.shaylo.gov.kg, где будут обновляться данные об участии избирателей на выборах и референдуме. Здесь также на этом сайте мы можем отслеживать итоги голосования после завершения голосования. Есть разнообразное меню, и можно также посмотреть все итоги предыдущих кампаний с начала реформы в 2015 году. Пожалуйста, посмотрите, можете сравнивать. Очень информативный сайт. Ранее мы говорили, что вчера прошло голосование вне помещения, и хотела бы тоже коротко сказать его итоги. Всего было подано 21 433 заявления на участие в голосовании вне помещения. Проголосовало вне помещения 18 605 граждан. Спасибо за внимание. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер жаңыдан эле Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайлдабеков менен шайлоо участкалары ачылгандан кийинки 2 сааттын аралыгында, тактап айтканда таңкы саат 10го карата шайлоочулардын
активдүүлүгү боюнча маалыматын уктуңуздар. Сейчас мы услышали информацию о явке избирателей по состоянию на 10:00. О дальнейшем информировании о состоянии голосования мы будем сообщать вам в течение дня. Оставайтесь с нами.